Здравствуйте, мои дорогие, любимые, с вами снова канал Life. И мы сегодня, 1 ноября, решили прогуляться по Калининграду. Посмотрите, как все у нас усыпано осенней листвой. Это ж надо. И самое интересное, что в этом году почему-то эту листву не убирают практически. И весь город засыпан листвой. Это так красиво, с одной стороны, и прекрасно, и как будто мы в сказке живем. Вот посмотрите, даже вот какое-то учреждение, но здесь почему-то тоже не убрано. И вот сколько листвы. Отрицательной стороны здесь нету. Да, отрицательной стороны здесь нет. Вот, очень красиво. И мы все ходим и шуршим. Вот, прям шуршим, ходим. В принципе, у нас все тротуары чистые. Единственное, что листва беспрестанно падает. Бесконечно. Травка у нас, как всегда, конечно, зеленая под этими листиками. И вот на контрасте смотрится очень замечательно. Интересно, выпадет в этом году снег? Мы не знаем, выпадет ли снег. Но вот смотрите, сколько же кленовых листьев здесь лежит. И мы все решили пойти в зоопарк. Ну, в зоопарке, наверное, убирают, да? А вот в городе почему-то вот так вот много листьев. Может быть, они не успевают даже убирать, дворники. Все падает, листья. Листья падают. И вот сейчас мы пойдем вот здесь в зоопарк по этой дорожке. И вот тут тоже будет видно, как же много листвы везде лежит. И кстати, вот как она падает. На украинском языке ноябрь называется листопад. Если вот на русский дословно листьепад. Угу. То есть название месяца совпадает вот с этим процессом. Да, вот посмотрите туда. Это парк, который идет после зоопарка. Он весь усыпан листвой. Смотрится очень привлекательно. Причем деревья, видите, еще большая часть зеленые. А здесь очень много, уже вот которые листики отпадали, да, их очень много. Вот, видите. И мы прогуливаемся. Сейчас будем вам показывать, как выглядит осенью наш замечательный исторический зоопарк. Прям такое, вот смотрите, сейчас ветер подул, так закружилась листва. Здорово. Вот мы уже в зоопарке. Наши енотики пытаются выпросить у людей еду. Им дают какую-то капусту. Кормить, конечно, животных запрещено. Но еще кашель тут у кого-то. А животных запрещено же кормить. Тут тогда умерла козочка от того, что ее кормили яблоками, капустой. У нее просто взорвался желудок. А ее вспучило и все, потому что народу там много. Представьте, 3 килограмма енотику кинуть. Вот такая вот красота, ручей. Все усыпано осенними листьями. Даже тут вот вроде как выметают в зоопарке, а смотрите, сколько листьев. И вот тут деревья то зеленые, то желтые, да? Очень симпатично смотрится осень в Калининграде.
интересно. А вот жирафы и ходят на улице еще. И зебры ходят. Сегодня солнечно, я думаю, что животным на солнце более тепло. И поэтому их выпустили, скорее всего, прогуляться. Хотя, конечно, для жирафа это немножко не тот климат, но он Ну, да, там бывают пустыни. Допустим, в саванне тоже холодно. по ночам особенно, да. Поэтому, в принципе, Ну, я думаю, что температуру-то он выдержит, он же большой. у нас около 10 градусов тепла. В принципе, солнечно, солнце, тепло, не холодно. Вот тут козочки, зеброчки. Ты куда? Не видел, не замечал. Дайте мне тут, я первый. Подальше целая лета. Я хочу. Нет. Тебе. Знаете, змеи? Они змеи жрать. Они хотят жрать очень. Они не хотят. Интересно. Тут ходят жирафы. Жизнь в зоопарке кипит. Народу много. Все с детишками пришли. Сегодня воскресенье. Есть такой паровозик, он возит по зоопарку. Вот тут вот есть киоск, который продает деревянные всякие штучки. Видите? Очень здорово. Такие вещи. Тут идет вот обустройство фонтана. Да, реконструкция. Тут есть памятник. Слон. Слоник гуляет, да, слоник. Детки фотографируются. Вот там сено на спине. Такое ощущение, издалека смотришь, как будто он мхом покрылся. Тоже. Вот слоник. Это девочка. Ее зовут Пригуля. И отметь, что она делает. Поднимает что-то с земли, Вот, кладет в рот. Ей недавно исполнилось 50. не имеет вот этот вот запрет. Нельзя кормить животных в зоопарке. Это плохо. Они от этого умирают. Хотим всем это донести. Животных не кормить, опасно. Да. Там был запрет. Животных не кормить, не дразнить. Каждый месяц кто-то умирает. Солнышко в лицо. Надеюсь, ее хоть что-то, хоть как-то видно, слониху. Попробуй вот встань в тень дерева. Может. Давай попробуем. Тень Вот дерева, сюда, вот давай. так, чтобы- Вот, да, солнышко. Вот здесь не так уже светит. Вот так. Надеюсь, ее видно. Такая хорошая слониха. Хорошая слониха. Веточки. Жует свои веточки. Хорошая. Хорошая. Слоны едят ветки, что ли? Да, она то хрустит, то жует. Конечно, едят. Ой, плюнула. И бывает, что-то дают пожевать, она жует. Главное, чтобы люди ничего не давали.
Везде уже на каждом шагу написано: соблюдайте дистанцию 1,5 метра. Трубка зуб длиной 1,5 метра. Вот соблюдайте такую дистанцию, чтобы никто не заражался коронавирусом. Блины слоны. Это кафешка. Максим, что-нибудь хочешь купить? Да. Пойдем посмотрим, что там есть. Там очередь есть. Ну, очередь есть, но она пройдет. Вон там кофейня еще есть. Да я думаю, что очередь сейчас на расстоянии мы постоим просто. Что там? Мне просто интересно, что хотя бы дают, продают, что поесть. Ой, все как кашляют. Ой-ой-ой. Тут есть блины, картошка, десерты, напитки. Что ты хочешь? Что бы ты взял? Есть детский набор. Блин-дог, картошка фри, вода или сок. Сырный соус, игрушка в подарок. Хочешь детский набор? Не знаю. Давай я тебе закажу тогда его. Так будет проще. Да? Ну, я бы хотел пепси там или колу какой-нибудь. А, ты просто попить хочешь? Без еды? Наверное, да. Ага. Ну пойдем тогда попить там и там купим подальше. Здесь тогда стоять действительно не надо. Я думала, ты есть хочешь. Мам, пошли к слону. А где у нас Владимир Николаевич? Я просто не знаю, как вы в эту толпу лезете, почему. А почему в толпу? Мы вот тут сбоку подходили, смотрели. Лучше обходить. Хорошо. Будем обходить. Что там? А здесь на реконструкции здесь был вольер, змеи, потому что здание рушится. Вот здесь можно купить, попить без очереди. Есть ли тут вода, да, Вов? Что-то не стоит. Потому что там стоят. Вот и все. Все просто. Здесь не стоят, потому что там стоят. Сейчас узнаем, есть ли тут вода. А, воды нет, только попкорн. А, ну поэтому и очереди нет. Нету воды. Пойдем дальше. А, есть у вас пепси? Какие напитки? Ну, Пепси, Миринда, кола и коктейль. какой объем? 0,5 и 0,2. 0,5. Что тебе? Пепси, Миринда, кола. А безнал есть у вас оплата? Только на Альфа-банк на карту. Да нет, я дам денег-то сейчас найду, вроде деньги есть. Сейчас. 35, на. маленький стаканчик пепси. А нет бутылки? Нет, только крышки А, закрываются. нет, спасибо. Пойдем. Всего доброго. Я-то думала в бутылках. В стаканчике, наверное, не надо. Дальше. Помнишь там, где есть булочки покупали? Да, да. Янки уже. Короче, там попкорна, кинотеатра нет. Но есть зато ведь зоопарк. Идем. Тут прям тоже толпа. А вот там сейчас пройдем. Только не перед туалетом, наверное, а сзади вот. Как хорошо в зоопарке, да? Сегодня, да, классная солнечная погода. А вон там, смотри, какие краски. Здорово. О, там птица. Глициния. Птиц сидит. Сейчас снимем его. Степной орел. Степной птиц, орел сидит. Мам, вон туда. Вон. Давай туда. О, вот он подходит прям. Смотреть, кто это тут ходит. Ух ты, большой. Красуется. Там дальше аккуратнее. Какой глазастый. Ты посмотри, глазки у него какие. Он прям глазастый. Ну, будь аккуратнее, если запрет, что нельзя. Ну, если он когтями в решеточку вцепится, так, конечно. Видишь, он как? А что он не может? Он может.
Но ему тяжело тут. Он просто растерялся из-за того, что много людей вокруг. Ему скорее мало места для взлета, если как самолет. Не, ему не мало. Он нормально тут обитает. Вообще. Сходим. Ух ты. Ух ты, сколько листиков. У нас вот так же все полянки около дома засыпаны листиками. Так здорово. Ну и что, там очередь в тот ларек тоже? Да. Большая? А вот Картдор может... А, нет, там закрыто. Может быть, просто в Тестилаб на обратном пути зайдем, купим нормальную. Давайте. Все, договорились. Гуляем просто без этих вот Без вещей. газировок. О, пойдемте вон те листья снимем. Красные. Смотрите, вот тут ура, мороженое есть. Соль? Что это означает? Что? Соль стоит на прилавке. А, А там кукуруза. смотрите, какой вид здесь. Здесь вот есть такой садик небольшой. Так деревья красиво подстрижены. Магнолия, рододендрон, да, вот там вот вокруг лавочек, но они сейчас не цветут. А вот тут вот прям так хорошо подстрижено, да? Такие фигуры. Вот, мне это вот красное нравится. Какие цвета у него яркие. Вообще в Калининграде вот это дерево, оно везде растет. Абсолютно везде. Вот здесь оно прям такое красивое, яркое. Рысь, да. Небо сегодня чистое. Максим пошел к рысе навестить рысь. Умывается? Да. Давай я снимем. Вон там вдалеке она. Где? Вон Ты она. видишь? Посмотри на черную. Ой, правда, вон она на полочке лежит. А их там две. Одна спит, а вторая умывается. Здорово. Такая хорошая. Как киску. Ну, она киска есть, только большая. Просто вылизывает себе лапки. И с кисточками на ушах. Да, она такая хорошая. Рысь. Там дома ели. Пойдем посмотрим. Которые рядом. Тут, скорее всего, вторая рыба. Рысь вторая, вон лежит, спит. А здесь не знаю. Это может Ну, быть их же двойной. две вот на полочке лежат, видишь? Видишь? А, Видишь, у нее ушки... я вообще вторую не увидел. Я Да, думал, она там в сливается с квадрате. окружающей действительностью. Ну, это нормально для рыс. Они скрытные, они нападают же с деревьев. А здесь не знаю, может это их тоже домик только. Или кто-то там в домике спрятался. Ну-ка, а что тут написано? Не написано? Нет, не написано. Тут две было. Нет, таких две вот они лежат. Да, там Едина и как-то... Ну пошли. А, Едина и Сата. Сата это мальчик, Едина вот они. Да, я их сняла уже. Вот тут еще посмотрим, кто. О, вон, смотри, пантера. Где? Вон. Вон там. Ух ты, тоже умывается. Так здорово. А это пантера, да? Это Леопард. киска. это Леопард. леопард. Амурский дальневосточный. Леопард, вот написано. Вот он умывается, прям гостей намывает в зоопарк. Такой хвостик длинный. Тигр, но чуть меньше. И с пятнами. Тигр с пятнами. Ну что, пойдем. Пойдем сейчас через вот эту аллею романтичную. Тут лавочка такая стоит. Как отдельный мирок такой для влюбленных романтиков. И вот наше озеро птиц. Тут лебеди, чайки и гуси живут.
И утки, естественно. Ну, пойдемте их... вот сейчас я сделаю фотографию, потому что здесь очень хорошо получится фотография. Подержи. Фотография шикарная. Да и вид тоже. Вот так вот. Пойдемте вокруг. Прогуляемся. И познакомимся с птичками. Как-то мало их. Нет, они все вот тут, вот сбоку. Вон с той стороны пошли к людям. Да, они просто думают, что когда их кормят, это очень хорошо. И выпрашивают, клянчат во всю матушку. Гуси, вот они. Сейчас сниму. Тут тоже смотри, какие краски. Вот гуси. Голубь, гусь. Еще гусь. Все спят. Сейчас. Да. Я сделаю фото просто. Листопад, да. Вот, смотри, одна умерла. Шикарно. Тут вот шипун, кряква, гусь, чайка. Написано. Живут. Вот желтые листья. Да, листьев-то. Листьев-то тут хоть отбавляй. Везде. Кря-кря. Кря-кря, а вот тебе. Сколько кленовых листьев здесь. Какое дерево, да? Симпатичное. Такие раскидистые ветви у него. А вот там люди собрались, это значит, там птицы подошли к людям. Да? Пойдемте тоже подойдем, посмотрим. Детская площадка. Так, а где тогда озеро-то дальше? Мы с тобой ходили, на лавочке сидели. Ну, пойдемте вокруг озера тогда. Ну, здесь направо. Второе озеро направо? Да. Пошли. Там еще одно. Угу. Ремонтная работа. Жалюсь, аж грызет, такие вот выгрызли, она такая, я говорит, наверх подняла, типа, чтобы хозяин не спалили. Сегодня загорать можно. Тепло, да. Хорошо на улице. Хорошо, что тут нет осьминогов. Осьминогов? Да. Ничего страшного. Прикинь, такие гигантские осьминоги в озере. Это тебе надо в другой зоопарк, в другой стране. Или там где-нибудь морские котики, где такие осьминоги большие. Было бы, конечно, интересно. Еще Вот было тут, бы видите, интереснее. еще одно озеро. Было бы интереснее гораздо, если бы существовал кракен. Птички. Знаешь? Угу. Давайте возле озера, а потом к медведям сходим. Сходим к медведям. Обязательно. Интересно, если бы кракен существовал, то какой бы у него был вольер, бассейн? Ну, если бы вообще смогли запереть. Ну, допустим. Ну, допустим. То какой бы у него был барьер? Не знаю. Какой лично. Ну, значит, и нам можно туда забраться, да ведь?
Пойдемте Точно больше попробуем. корабля какого-нибудь большого. Потому что говорят, что кракен топил их своими щупальцами. Это нет, тогда туда невозможно. О, смотрите, какая хрюня ходит. Хрюня. Вот какая хрюня. Ламы вон с левой стороны. Да, сейчас. О, лама. Они все А в одном. смотри, хрюня. Хорошая хрюня. Сюда идет. Ой. Развернули. Мы ему не понравились. Там, да, там лама стоит. Там еще какая-то птица с ними. Страус. Не, не страус. Индюк. Там вдали, около дома Вижу, деревянного. вижу индюка. О, Здорово. утки Ох, какие. подержи. Хрюня. Лама очень аккуратно подобралась. Думала, что здесь еду дают, Ну, безрезультатно. но безрезультатно, да. Ну, пойдемте к нашему Мише сходим. О, там осел. Вот это он, который кричит на всю вселенную тут, на всю Ивановскую. Я бы хотел посмотреть на это. Ой, как он кричит. Так мы слышали сегодня уже, как он кричал. Может, я не заметил. Вот ослик. А, стой. Электропосту. Ой, электропастух. Вот ближайший провод, видишь? Провод. Нет, тебя... Ну, хорошо бы. Если бы не затронул. Опасно. Все в ложе, грязи. Ну, вчера же. Ну, это здесь дождливый вот день только. был. Так-то везде сухо более-менее. Это там какая-то. Где? Вот здесь вот. Давай посмотрим, не знаю. Кто-то, наверное, Там ходит. объявление, что нельзя кормить. Вон сзади прошли. А вон с той стороны тоже хрюни какие-то ходят. Капибара, может, или как она там называется. Сейчас с той стороны потом пройдем. Там показательное кормление, какие-то часы. Тут типа бегемоты должны. Ой, помнишь вот этих больших Пеликаны. птиц, пеликанов, да? Мы тогда с ними знакомились с тобой зимой. Да, вот они. Вот они опять тут ходят. Видели павлина, Павлины там с той стороны, они в другом месте. который... вот, Павлинов сейчас на вышел. улицу невозможно выпустить же. Нет, они в который доме прямо птиц? на нас вышел такой. О, нет, сейчас-то я говорю же, летом они ходят, сейчас-то нет. Черные лебеди. Ух ты, какие смешные черные лебеди. Так красиво. Пеликанчики далеко. А лебеди что тут? Из тазика что-то подъедают или подпевают и крякают, общаются. Пеликашки. Вот мы навестили тигра. Он чуть-чуть поправился.
Был совсем худой, сейчас вот у него фигурка получше стала. Лежит, отдыхает, на солнышке нежится, радуется жизни. Так, там еще есть один тигр. Вот тоже тигр. Тоже лежит, тоже на солнышке нежится. Киски любят солнышко. Киски любят греться на солнышке. А там львы. Львы сейчас. Львы. Тут у нас такой... Ну, льва пока что нет. Львиц тоже нет. Ну, или мы их не видим. А вот тут вот такой вот красивый садик. О, какой лев! Но его почти не видно. Он прошел там все. Зато тут вот есть очень примечательное растение. Я всегда его фотографирую и снимаю. И так и не знаю. Вот если вы знаете, как оно называется, обязательно говорите. Какое оно красивое. Оно тут везде растет. А мишки в шерсти вышли. Интересно, он вообще когда-нибудь падал отсюда? Он что, похож на дурака? Ну, такой здравый лежа. Поскользнуться где-то. Нет, он не падал. Мне кажется, он сейчас упадет. Так, второй мишка. Мишенька. Вот наша вторая. Какая-то мыши-хрюша, капибара. И она там что-то кушает. Ну, это большая морская свинка, ты знаешь, огромная, я бы сказала. Вот. Такое у них место обитания. Я думаю, что он прекрасно понимает. Он думает, где? Пожалуйста, где и куда. Ослики. Вон там черненький ослик, тут серенький ослик. Совсем близко. Ослики. Такой вот лабиринтик тут сделан для детей, чтобы играть с туями. На лошадке катают. Очень симпатично. А мы уже собираемся домой. Вот все засыпано дубовыми листьями, потому что здесь дуб. Вот. Мы собираемся домой. Нагулялись, наобщались с зоопарком. Тут вот сниму вам пони. Вот какая пони. Мы тебя подстанем, Слава, покатаемся тебя. Так что, друзья, вот мы нагулялись и очень счастливы, хэппи-хэппи. Спасибо всем за внимание, что вы с нами. Пока-пока.